Представьте себе город будущего, где среди золотых песков возвышаются небоскребы, а технологии опережают самые смелые фантазии. Место, где летающие такси бороздят небо, полицейские несут службу на Ламборгини, банкоматы выдают слитки золота, а роскошные отели соседствуют с рукотворными островами в форме пальм. Все это кажется нереальной картиной из фантастического романа, но в Дубае это обыденность, где грань между мечтой и реальностью практически стерта. Здесь вы можете вызвать вертолет вместо привычного такси, отведать сочный стейк, посыпанный пылью из 24-каратного золота, поторговаться за драгоценный металл прямо на развес, совершить прогулку по бескрайней пустыне на горделивом верблюде или воспарить над зыбучими дюнами на воздушном шаре, наслаждаясь живописным закатом. Жаждете еще большего? Попробуйте экстремальное сафари на мощном джипе по коварным песчаным барханам или погрузитесь на глубину 60 метров, чтобы исследовать таинственный затонувший город. Приготовьтесь, сейчас мы откроем для вас 15 удивительных фактов о Дубае, которые просто нельзя пропустить, если вы хотите по-настоящему понять этот уникальный город. Факт номер 15. Дубай – мировой символ роскоши. Являясь одним из 7 эмиратов, составляющих Объединенные Арабские Эмираты, Дубай приобрел всемирную известность благодаря своей небывалой роскоши, смелым инновациям и впечатляющим рекордам. Занимая площадь около 4100 квадратных километров, что сопоставимо с размером Лос-Анджелеса, этот город-государство удивляет своими контрастами. Почти 85% территории Дубая занимают бесплодные пустыни, лишенные естественных озер и рек. И тем не менее, именно здесь вы сможете увидеть рукотворные острова, очертаниями напоминающие пальмы, и целую сеть искусственных каналов, создающих неповторимый ландшафт. Температура в пустыне порой достигает 45-50 градусов Цельсия днем и опускается практически до нуля с наступлением ночи. По состоянию на 2024 год в Дубае проживает около 3 600 000 человек. Более 95% из них исповедуют ислам. Коренные жители Эмиратов составляют менее 10% населения. Остальные – выходцы из Индии, Пакистана, Филиппин, Великобритании, России и множества других стран. Прогуливаясь по улицам Дубая, вы сможете услышать английскую, хинди, урду или русскую речь наравне с мелодичным арабским. Официальным языком, безусловно, является арабский, но в повседневной жизни доминирует английский, использующийся повсеместно. Меню в ресторанах, деловая документация и контракты – все это составляется на английском языке. Более того, в Дубае можно спокойно прожить целый год, так и не овладев арабской речью. Дубай безжалостно разрушает все стереотипы. Это и безжизненная пустыня с горнолыжными склонами под крышей, и арабский город, вобравший в себя культуру всего мира, и уникальное место, где древние традиции удивительным образом сочетаются с новейшими технологиями. Если где-то и возможно воплощение самых смелых фантазий, то это, вне всякого сомнения, в Дубае. Факт номер 14. Завораживающая красота и непостижимая загадочность дубайских женщин. Жительницы Дубая славятся своей красотой, которая проявляется прежде всего в их выразительных глазах, больших, глубоких и сияющих, искусно подчеркнутых ярким макияжем. Подводка, тушь и тени создают вокруг глаз таинственную ауру, притягивающую взгляды. Семья является для них главным приоритетом в жизни. Независимо от профессиональных амбиций, создание крепкой семьи, рождение и воспитание детей всегда будут стоять на первом месте. Дубайские женщины считаются воплощением элегантности и утонченности, обладая врожденным чувством стиля и красоты. Даже под традиционной абайей, черным одеянием свободного кроя, скрывающим фигуру, они носят дизайнерскую одежду и заметные ювелирные украшения, подчеркивающие их высокий статус. Абайя обычно дополняется платком, закрывающим волосы, или никабом, оставляющим открытыми лишь глаза. Несмотря на приверженность строгим исламским традициям, многие женщины получают прекрасное образование, строят карьеру и активно участвуют в деловой, политической и культурной жизни.
В Объединенных Арабских Эмиратах существуют определенные ограничения, однако женщины в Дубае пользуются большим уважением в семье и обществе. Они имеют право водить автомобиль, получать образование за границей и путешествовать, что не всегда доступно женщинам в других исламских государствах. Если американки славятся своим открытым характером и неуемной энергией, то женщины Дубая – это сама сдержанность и внутренняя грация. Они не стремятся выставлять свою красоту на показ, именно в этом и кроется их особый магнетизм. Браки с мусульманами всячески поощряются, поскольку это способствует сохранению культурной гармонии и дает право на получение государственных льгот, в частности субсидированного жилья. Однако некоторые из них отдают предпочтение мужчинам, прибывшим из стран Запада, ценя их романтичность, эмоциональную открытость и веру в равенство. Большинство дубайских женщин свободно владеет английским языком. Порой даже сложно догадаться, что он не является для них родным. В Дубае не принято демонстрировать свои чувства на публике, но в отношениях эти женщины, как правило, искренне преданы и проявляют трогательную заботу о своем избраннике. Чтобы покорить сердце жительницы Дубая, мужчине необходимо проявить благородство и уважение. Хотите узнать, как произвести неизгладимое впечатление на девушку из Дубая? Напишите в комментариях цифру 8. Факт номер 13. Повседневная жизнь в Дубае. Калейдоскоп контрастов. День среднестатистического жителя Дубая начинается рано, около 5-6 часов утра, когда многие направляются в мечеть для совершения утреннего намаза. Истинно верующие мусульмане молятся 5 раз в день, строго следуя древним религиозным канонам. Рабочий день обычно длится с 9 утра до 6 вечера, что несколько короче, чем во многих азиатских странах. В Дубае высоко ценят гармонию между работой и личной жизнью. После окончания трудового дня жители города предаются шопингу, занимаются спортом или встречаются с друзьями в престижных местах, таких как Дубай Молл, Mall of the Emirates или колоритном рынке Сук Мадинат Джумейра. Разнообразие вариантов проведения досуга в выходные дни поражает воображение. Горные лыжи в крытом комплексе Ski Dubai, игра в гольф или конные прогулки, морские развлечения, такие как каякинг и дайвинг, и даже головокружительные прыжки с парашютом. Транспортная система Дубая – это образец комфорта и современных технологий. Сотрудники полиции, как правило, несут службу на роскошных спорткарах марок Ferrari, Lamborghini и Bugatti. А чтобы избежать досадных пробок, можно воспользоваться услугами Burj Chopper – вертолета, выполняющего роль такси. Однако большинство жителей Эмирата предпочитает пользоваться метрополитеном – крупнейшей в мире автоматизированной системой подземного транспорта. Даже пешеходные мосты в Дубае оборудованы кондиционерами, позволяющими пережить изнуряющую жару. Безупречная чистота – отличительная черта Дубая. Торговые центры, пляжи и общественные туалеты сверкают чистотой. Строгие законы и неукоснительное соблюдение порядка позволяют поддерживать идеальное состояние городских улиц. За плевок или выброшенный на тротуар мусор нарушителям грозят внушительные штрафы от 135 до $1400. Дубай может похвастаться круглосуточной уборкой улиц с использованием современной техники и многочисленных сотрудников коммунальных служб. Через каждые 100-200 метров установлены урны для раздельного сбора отходов, что является привычным элементом городского пейзажа. Для жителей и гостей Дубая чистота – это не просто норма, а настоящий предмет гордости. Факт номер 12. Шокирующее кладбище суперкаров в Дубае. В Дубае восхищение вызывают не только роскошные автомобили, сверкающие на городских улицах, но и настоящие кладбища суперкаров, брошенных владельцами на произвол судьбы. Под палящими лучами пустынного солнца в окружении зыбучих песков можно увидеть покрытые толстым слоем пыли Ferrari, Lamborghini, Bentley и McLaren, чья совокупная стоимость достигает миллионов долларов. У многих из этих машин пробиты шины или разбиты стекла, что создает поистине нереалистичное зрелище. Чем же обусловлено появление этих автомобильных призраков? Прежде всего, непомерно высокими расходами на ремонт. Восстановление редких моделей, таких как Bugatti Veyron или McLaren P1,
может обойтись владельцу в сотни тысяч долларов, что заставляет многих просто отказываться от этой затеи. Во-вторых, в Дубае автомобильная мода меняется с головокружительной скоростью. Выпущенный в 2016 году Lamborghini Huracan к 2025 году уже считается устаревшим. Состоятельные автолюбители предпочитают регулярно приобретать самые последние новинки, не заботясь о перепродаже устаревших моделей. В-третьих, роскошные автомобили часто становятся печальным последствием банкротства бизнеса. Теряя все, владельцы попросту сбегают за границу, бросая имущество на произвол судьбы. Со временем в ситуацию вмешивается государство. Конфискованные автомобили выставляются на аукционах, где продаются за бесценок, а то, что не находит покупателя, отправляется на запчасти или в утиль. Факт номер 11. Чай и кофе – истинные символы арабского гостеприимства. В Дубае предложение чашечки ароматного чая или кофе – это отнюдь не простая формальность, а древняя традиция, отражающая глубочайшее уважение к гостям и искреннее расположение к ним. Для коренных жителей Эмиратов этот обычай имеет особое культурное значение, являясь неотъемлемым элементом национальной идентичности. Если вас пригласили на чашечку чая или кофе в дом местного жителя, можете не сомневаться в искренности этого приглашения. Как правило, в каждом доме чай и кофе всегда готовы для нежданных гостей. Традиционный кофе, именуемый гахва, готовится особым способом и отличается светло-коричневым цветом, легкой горчинкой и добавлением кардамона, шафрана, корицы и гвоздики, придающих ему неповторимый аромат. Его подают без сахара, предлагая взамен финики или миндаль, призванные сбалансировать вкус. Одним из наиболее популярных напитков, предлагаемых почетным гостям, является чай-карак – сливочный пряный молочный чай с кардамоном, шафраном, имбирем и корицей. Процесс его приготовления требует определенного мастерства. Сначала заваривают крепкий черный чай, затем добавляют ароматные специи и подслащенное сгущенное молоко. Полученную смесь доводят до кипения 2-3 раза, чтобы максимально раскрыть вкус и аромат пряностей. Любителям более легких напитков придется по вкусу чай нана, черный чай с добавлением свежих листьев мяты. Он отличается умеренной сладостью, однако по желанию можно добавить мед или сахар. В дубайской культуре отказ от предложенных еды или напитков считается крайне невежливым. Поэтому, если вам предлагают чай, кофе или угощение, следует принять его с благодарностью. Это гораздо больше, чем простое проявление вежливости. Это знак особого уважения. Факт номер 10. Невероятное в обыденном. Дубай полон самых неожиданных сюрпризов. То, что здесь воспринимается как нечто само собой разумеющееся, в других уголках мира может показаться чем-то редким и даже совершенно немыслимым. Начнем, пожалуй, с банкоматов, выдающих настоящие слитки золота. В то время как большинство банкоматов во всем мире предлагают лишь снятие наличных средств, в Дубае вы можете воспользоваться автоматами Gold to Go, выдающими золото высочайшей 24-й пробы в виде небольших монет или слитков весом 10, 20 и 30 граммов. Эти автоматы можно встретить в самых престижных местах Дубая, таких как отель Бурдж Аль-Араб, торговый центр Дубай Молл и международный аэропорт. Стоимость драгоценного металла обновляется каждые 10 минут в соответствии с текущими мировыми ценами. Вместо посещения ювелирного магазина достаточно лишь нажать несколько кнопок, и золотой слиток выпадет, словно прохладительный напиток из автомата. Еще один удивительный факт – наличие специальных паспортов для домашних животных. В Дубае ваши любимцы – кошки, собаки, соколы, черепахи, рыбы и лошади – могут получить самые настоящие официальные паспорта. Это значительно упрощает путешествие за границу и обеспечивает надлежащий ветеринарный контроль за состоянием здоровья животных. Каждый паспорт содержит подробную информацию о животном – кличку, породу, идентификационный номер, данные о микрочипе и владельце, а также сведения о сделанных прививках, заверенные официальной печатью Министерства окружающей среды и изменения климата ОАЭ. И еще один невероятный факт – в Дубае можно получить вознаграждение золотом за избавление от лишнего веса. Это чистая правда. В рамках программы под названием «Ваш вес в золоте» участники получали вознаграждение в виде 1 или 2 граммов золота за каждый сброшенный килограмм веса.
Похудели на 10 килограммов? Можете смело забирать домой увесистый золотой слиток. Присоединились бы вы к подобной программе, если бы она была возобновлена? Поделитесь своим мнением в комментариях, а также, если она вам понравилась, нажмите на коммент номер 3. Факт номер 9. В Дубае попрошайничество может принести целое состояние. Дубай – это город невероятной роскоши, где современные небоскребы, покрытые золотом автомобили и банкоматы, выдающие золотые слитки, являются частью повседневной жизни. И тем не менее, в этом блестящем мире таится весьма неожиданное явление. Профессиональное попрошайничество способно приносить своим адептам целое состояние. Верите или нет, но отдельные нищие в Дубае могут зарабатывать до 270 тысяч долларов в год. Сумму, которую многие офисные работники не зарабатывают и за десятилетия. Чем же обусловлены столь высокие доходы? Все предельно просто. Дубай переполнен сверхбогатыми жителями и туристами, для которых купюра в 500 дирхамов ОАЭ, эквивалентная примерно 136 долларам США, это всего лишь незначительная мелочь. Многие из них щедро подают милостыню, руководствуясь состраданием или же опасаясь навлечь на себя дурную карму. Однако не стоит обманываться. Попрошайничество в Дубае строго запрещено законом. Власти проводят жесткие рейды, выявляя и задерживая нарушителей. Сумма штрафа может достигать 27 200 долларов, а злостных нарушителей ждет депортация. Благодаря принимаемым мерам количество попрошаек в Дубае с каждым годом неуклонно сокращается. В 2015 году было произведено более 1400 арестов, а к 2018 году их число снизилось до 243. Сияющие огнями улицы Дубая предоставляют множество возможностей, но отнюдь не всегда тех, которые ожидаешь. Факт номер 8. Дубай – настоящий туристический рай, полный чудес и приятных неожиданностей. Дубай без всякого преувеличения является городом-мечтой, дарящим своим гостям невероятные впечатления. Знакомство с ним стоит начать с Бурдж-Халифа, самого высокого сооружения на планете, чей шпиль возносится ввысь на 828 метров, а внутри располагается 163 этажа. Открытый в 2010 году, этот архитектурный шедевр располагает смотровыми площадками на 124, 125 и 148 этажах, откуда открываются захватывающие дух панорамы города. Далее обязательно посетите знаменитый искусственный остров Пальма-Джумейра, раскинувшийся в Персидском заливе на площади более 5,5 квадратных километров. По форме напоминающей пальму, остров состоит из центрального ствола, 16-ветвой и защитного волнореза в форме полумесяца. Здесь вы найдете роскошные отели, такие как Atlantis, The Palm, Waldorf Astoria и Анантара, фешенебельные виллы, изысканные рестораны и частные пляжи. Не упустите возможность посетить аквапарк Aquaventure, совершить захватывающий полет на вертолете, испытать прилив адреналина, совершив прыжок с парашютом со Skydive Дубай, или понежиться на белоснежном песке пляжа Джумейра, омываемого прозрачными водами Персидского залива и расположенного по соседству с легендарным отелем Бурдж Аль-Араб. Здесь можно довольно купаться, позагорать, прокатиться на водных лыжах или каяке и просто отдохнуть в одном из многочисленных прибрежных кафе. Любителям флоры непременно стоит посетить Дубай Miracle Garden. Самый большой в мире сад цветов, где благоухают более 150 миллионов растений. Номер 7. Бурная, но строго регламентированная ночная жизнь. С наступлением ночи Дубай преображается, зажигая огни ночной жизни, не уступающей по своему размаху Нью-Йорку и Лондону. Тем не менее, ночные развлечения в Эмирате строго подчинены мусульманским традициям. Бары, лаунжи и ночные клубы разрешено открывать только в отелях, имеющих категорию 4 или 5 звезд и располагающих официальной лицензией на продажу алкоголя. Как правило, такие заведения работают с 7 вечера до 3 часов ночи. Посетители должны быть старше 21 года. Ценителям роскоши стоит посетить бар Skyview, расположенный в знаменитом отеле Бурдж Аль-Араб. Здесь вам предложат изысканные коктейли, украшенные хлопьями из 24-каратного золота, элитные вина и потрясающие виды на ночной Дубай.
Еще одним отличным вариантом станет посещение бара Ciel Rouge на 77-м этаже отеля SLS Дубай на острове Пальма-Джумейра. К вашим услугам панорамный бассейн, свежие морепродукты, оригинальные коктейли и захватывающие дух виды на морские просторы. Тем, кто предпочитает более традиционные развлечения, придутся по вкусу ночные рынки Дубая, завораживающие своей неповторимой атмосферой. На рынке Сук Мадинат Джумейра расположено множество торговых павильонов, а с наступлением вечера можно совершить романтическую прогулку на лодке по искусственным каналам, любуясь сияющим в ночи отелем Бурдж Аль-Араб. И, конечно же, непременно стоит посетить знаменитый золотой рынок Дубай Голд Сук, считающийся одним из крупнейших в мире центров торговли золотом, бриллиантами и другими драгоценными камнями. Для тех, кто ищет приключений, идеальным вариантом станет ночное сафари по бескрайней пустыне. Поездки по песчаным дюнам на внедорожниках, прогулки на верблюдах под звездным небом, наблюдение за ночным небом вдали от городских огней, зажигательные выступления танцовщиц, исполняющих танец живота, звуки арабской музыки и ужин барбекю – это поистине незабываемое приключение, раскрывающее совершенно другую сторону Дубая. Номер 6. Не все жители Дубая купаются в роскоши, как это может показаться на первый взгляд. Когда речь заходит о Дубае, в воображении, как правило, возникают картины роскошных отелей, внушительных автопарков, состоящих из суперкаров и умопомрачительно дорогих пентхаусов, в которых проживают миллиардеры. Однако реальность, как это часто бывает, несколько сложнее и многограннее. Несмотря на внушительную концентрацию миллионеров, большая часть богатств в Дубае сосредоточена в руках правящей королевской семьи и крупных предпринимателей. Местные эмиратцы, составляющие лишь от 10 до 15% населения, зачастую пользуются щедрой государственной поддержкой и ведут вполне обеспеченную жизнь. Остальные 85-90% – это иммигранты, занятые в различных отраслях экономики, начиная от строителей и водителей и заканчивая офисными сотрудниками и высококлассными специалистами. Миллионы трудовых мигрантов из Пакистана, Бангладеш, Непала и Филиппин ютятся в скромных и переполненных общежитиях, зарабатывая при этом от 200 до $600 в месяц. Такой колоссальный разрыв в доходах между различными социальными слоями населения создает резкий контраст с блестящим фасадом города, обнажая скрытое социально-экономическое неравенство, царящее в Дубае. Номер 5. Аль-Аяла – танец гордости и единения. Аль-Аяла, известный также как арабский танец с мечами, это не просто часть фольклора, а мощный символ национального единства, гордости и силы. Танец, воспроизводящий сцены сражений, демонстрирует готовность племени защищать свои земли и преданность своему вождю, исполняемый во время национальных праздников, королевских свадеб и других культурных мероприятий. Танец Аль-Аяла является исключительно мужской прерогативой. Как правило, в представлении участвуют от 20 до 50 мужчин, выстраивающихся в два ряда напротив друг друга. Одетые в традиционные кандуры и куфии, повязанные на голове, они танцуют босиком или в кожаных сандалиях. Сжимая в руках длинные трости или мечи, они двигаются в такт ударом барабанов, имитируя боевые столкновения. Их медленные и уверенные движения выражают дисциплину, мужество и чувство собственного достоинства. Во время масштабных фестивалей к танцорам могут присоединиться верблюды и лошади, делая это древнее искусство еще более зрелищным. В 2014 году ЮНЕСКО внесла Аль-Аяла в список нематериального культурного наследия человечества, обеспечив сохранение этой славной традиции в современном Дубае. Номер 4. Гастрономическое путешествие по Дубаю, буйство вкусов и ароматов. Кухня Дубая оставляет неизгладимое впечатление благодаря насыщенным вкусам и традиционным блюдам, которые наполнены ярким колоритом и неповторимым своеобразием. Одним из главных гастрономических хитов является аль-харис – густая пшеничная каша с добавлением мяса, говядины, курицы или баранины, и соли, которая томится на медленном огне в течение нескольких часов, приобретая нежнейшую консистенцию. Это блюдо, символизирующее щедрость и гостеприимство,
часто подают во время Рамадана на масштабных народных гуляниях и свадебных торжествах, щедро сдобрив топленым маслом или сахаром с корицей. Еще одно знаменитое дубайское блюдо – это, конечно же, шаурма. Сочное мясо ягненка, говядины или курицы, предварительно замаринованное в ароматных специях, обжаривается на вращающемся вертеле, а затем заворачивается в тонкую питу вместе с чесночным соусом, свежими овощами и картофелем фри. Это настоящий фаворит уличной кухни, быстро утоляющий голод и дарящий незабываемые вкусовые ощущения. Финики – культовый продукт, символизирующий гастрономические традиции Дубая. Питательные и невероятно сладкие плоды финиковой пальмы употребляются в пищу как самостоятельный десерт или же используются в качестве ингредиента для приготовления различных блюд. Финики часто фаршируют миндалем, грецкими орехами или нежным сливочным сыром, а также покрывают тонким слоем шоколада. Это не только полезное лакомство, но и популярный сувенир, который туристы с удовольствием увозят с собой, чтобы поделиться с друзьями и близкими. Важно отметить, что в Дубае строгим стандартом является халяльная пища, мясо и другие продукты, приготовленные в строгом соответствии с мусульманскими правилами. Свинина не продается в исламских заведениях и супермаркетах, а ее употребление в общественных местах считается крайне нежелательным из уважения к местным обычаям. Номер 3. Чего категорически не стоит делать, посещая Дубай? Дубай с его современными небоскребами, роскошными автомобилями и ультрамодными развлечениями может создать впечатление вседозволенности и свободы нравов. Однако, приезжая сюда, необходимо помнить, что это мусульманская страна, в которой действуют строгие культурные и религиозные нормы, требующие уважительного отношения. Путешественникам, желающим избежать недоумения со стороны местных жителей или серьезных проблем с законом, следует соблюдать определенные правила поведения. Прежде всего, следует воздерживаться от публичного проявления чувств, особенно в общественных местах, таких как улицы, парки, торговые центры, пляжи и рестораны. Объятия и поцелуи вполне допустимы в западных странах, таких как США или государства Европы, но в Дубае подобное поведение, особенно среди пар, не состоящих в браке, может быть расценено как нарушение норм приличия и даже привести к юридическим последствиям. Также следует внимательно относиться к выбору одежды. Вне зависимости от пола следует избегать ношения слишком коротких юбок, топов без рукавов и шорт, длина которых выше колена в общественных местах. Открытая и вызывающая одежда может быть воспринята местными жителями как неуважение к их традициям. Купальники допускаются исключительно на пляжах и территориях, прилегающих к бассейнам. Прежде чем сделать снимок, дважды подумайте. Фотографировать местных жителей без их согласия, а особенно мусульманских женщин и детей, строго запрещено законом. Кроме того, не следует направлять объектив фотокамеры на здания аэропортов, военные объекты и правительственные учреждения. Подобные действия могут повлечь за собой наложение крупного штрафа или даже арест. Уважение к исламу и правящей королевской семье глубоко укоренено в культуре Эмиратов. Следует избегать любой критики в адрес религии или представителей власти, даже в онлайн-пространстве, поскольку это может повлечь серьезные юридические последствия. И, наконец, следует помнить, что употребление алкоголя в общественных местах строго запрещено. Распивать спиртные напитки разрешено только в лицензированных барах, ресторанах и ночных клубах, расположенных на территории отелей. Нарушение этого правила может привести к крупному штрафу и другим неприятностям с законом. Помните, что Дубай гостеприимен лишь к тем, кто проявляет уважение к местным законам и обычаям. Номер 2. Отсутствие налога на доходы физических лиц. Получайте все, что заработали тяжким трудом. В Дубае не взимается налог на доходы физических лиц, что означает, что каждый заработанный вами дирхам остается в вашем распоряжении. Если ваш ежемесячный доход составляет $10 тысяч, вы получаете всю сумму целиком, не выплачивая никаких налогов и сборов. Для сравнения, в Соединенных Штатах, в зависимости от штата, подоходный налог может составлять от 10 до 37%.
Таким образом, нулевая налоговая ставка в Дубае является огромным финансовым преимуществом, особенно для тех, кто работает по контракту и стремится в кратчайшие сроки скопить капитал. Даже налог на добавленную стоимость, НДСА, составляет всего 5%, что значительно ниже, чем в большинстве западных стран. Подобная налоговая политика распространяется как на граждан ОАЭ, так и на иностранных резидентов, делая Дубай одним из самых привлекательных городов мира для профессионалов из самых разных областей. Задумываетесь о переезде в Дубай? Хотите узнать, во сколько вам обойдется жизнь в этом городе мечты? Оставайтесь с нами, и мы раскроем для вас все секреты. Номер 1. Стоимость жизни в Дубае напрямую зависит от ваших личных предпочтений и образа жизни. В Дубае стоимость жизни всецело зависит от ваших потребностей и того, насколько роскошный образ жизни вы предпочитаете. Если ваш выбор – демонстративное потребление, будьте готовы ежемесячно тратить десятки тысяч долларов. Однако, если вы придерживаетесь скромных взглядов и цените разумную экономию, Дубай может показаться вполне доступным городом. Наиболее существенной статьей расходов является аренда жилья. Аренда однокомнатной квартиры в самом центре Дубая может варьироваться от 2200 до 4000 долларов в месяц. В пригородах, таких как JVC, Аль-Нахда или Дубай Silicon Oasis, стоимость аренды существенно ниже – от 820 долларов в месяц. Расходы на питание также сильно зависят от ваших предпочтений. Стоимость простого обеда в кафе среднего класса составляет от 5 до 6 долларов, в то время как самостоятельное приготовление пищи позволит сократить расходы на 50-70%, сведя их к 300-500 долларам в месяц. Коммунальные платежи, как правило, обходятся в сумму от 137 до 250 долларов, а интернет и мобильная связь от 14 до 55 долларов в месяц. Общественный транспорт в Дубае отличается удобством и доступностью. Стоимость билета на метро варьируется от 80 центов до 2 долларов за поездку, в то время как месячный проездной обойдется в 82-137 долларов. Даже посещение спортзала не станет обременительным для вашего бюджета. Стоимость абонемента, как правило, варьируется от 30 до 40 долларов. А сколько стоит консультация стоматолога? Плановый осмотр обойдется в сумму от 25 до 40 долларов. Обслуживание отличается оперативностью и дружелюбием персонала, а также отсутствием очередей. Таким образом, общие ежемесячные расходы в Дубае могут колебаться от 1500 до 4500 долларов в зависимости от района проживания и предпочитаемого вами образа жизни. Ну что, хотели бы вы переехать жить в Дубай? Напишите в комментариях цифру 1, если ваш ответ утвердительный, и цифру 0, если отрицательный. Хотите узнать больше о тонкостях получения визы в Дубай? Оставьте в комментариях цифру 9, и мы обязательно подготовим для вас подробную информацию по этой теме. На этом мы завершаем наше увлекательное путешествие по 15 самым невероятным фактам о Дубае. Надеемся, что этот рассказ помог вам открыть для себя новые грани этого удивительного города и получить незабываемые впечатления. Если сегодняшний выпуск пришелся вам по душе, не забудьте поддержать нас лайком и подпиской на канал, чтобы не пропустить наши новые захватывающие видео. Ваша поддержка дает нам стимул для создания еще более качественного и интересного контента. Обязательно посмотрите следующее видео, которое появится на экране. Мы уверены, что оно вам понравится. Пожалуйста, напишите в комментариях, о какой стране вы хотели бы узнать в наших следующих выпусках. Благодарим вас за просмотр и до новых встреч!